Миру Божого Любі, Хай Господь вас благословить там, де ви є, та збереже вас для себе. Хочу з вами разом помолитися з прекрасним царем Давідом, нашими дорогоцінними молитвами. Як каже наш апостол Юлічка, «Сама лучша молитва це Слово Божє. Тож будемо молитися разом зі Словом Божнім, З вами, псалмом 8. начальнику хора на Гевском орудии, Псалом Давида. «Господи, Боже наш, как величественное имя Твое по всей земле, слава Твоя простирается превыше небес. Из уст младенцев и грудных детей Ты устроил хвалу ради врагов Твоих, дабы сделать безмолвным врага и мстителя. Когда взираю я на небеса Твои, дело Твоих перстов, на луну и звезды, которые Ты поставил, то что есть человек, что ты помнишь его, и сын человеческий, что ты посещаешь его? Немного ты умолил его пред ангелами, славою и честью увенчал его, поставил его владыкую над всеми делами рук твоих, и все положил под ноги его, овец и волов всех, а также полевых зверей, птиц небесных и рыб морских, все проходящее морскими стезями. Господи, Боже наш, как величественно имя Твое во всей земле! Слава Господу Богу! Я запрошую вас молитися разом з нами кожного дня. У нас є молотовники відбуваються вранці, якщо вам зручно. Якщо ні, то ввечері напишіть мені, і я вас приєднаю до нашої групи з миром Божим.